Доброе утро, уважаемые рыбаки! Сегодня у нас уже среда, 10 сентября. Рыба у нас очень активная в аквариуме, особенно сомик. Он второй день уже плавает так поверху. Иногда охотится за нашими карасиками. Давление у нас на барометре 750. Стабильное. Вчера было такое же под вечер. Поэтому, если будете ехать на рыбалку, обязательно отпишитесь, как у вас сегодня было по клеву. Интересует очень сазан. Говорят, что он начал клевать. И клевать начал очень хорошо. Всем спасибо за просмотр. Ждем ваши отчеты.